Ребята, здесь вообще жопа. Здесь ветер и град. Здесь такой ветрище. Вообще град идет с виду, короче. Это вообще такое происходит. Стоят все вон под домами. Прячется от этой фигни. Блин, у меня телефон весь намок, вообще не работают кнопки. Вот это да, вот это весна. Какой 28 марта. Офигеть. У меня даже камера не выключается. Он если что-то делает, он телефон намок, у меня даже камера не выключается. Ребята, вот это да.